Встать рано утром, чуть позже солнце, когда оно еще за дымкой неплотно, когда на берегу песок еще не жжется, когда еще он влажный и холодный. Встать рано утром, чтоб каждым нервом почувствовать свежесть утреннего счастья. Занавешенное небо одним лишь небом, тихим и бездонным, не закрывается. Уйти из дома, бежать к реке и улыбаться ветру, этим ветром радостно умыться, и чтобы чувствовать дыхание друга, чтоб под мягкой кожей упругой узлами перекатывались мышцы, стучало сердце гулкой знакомо. Завидуйте жизнежной рохли, вам никогда не испытать такого. А вот по сторонам мелькают маки, дабы дорога как угодно вертит. Темнеют маки, на глазах темнеют маки, и линия сплошного горизонта натянута, как тетива у лука. Так вечно здравствуй, скорость! Будь счастлив, человек, тебя познавший, дыхание возвышенной гордость, испытывай сердца и души наши, чтобы тропинки под ногами распластались, чтобы уставать и побеждать усталость и снова рваться зло и вдохновенно. О, если были боги, то, наверно, да что там боги, сумрачно и пресно они вседали на своем Олимпе, а человек 100 раз богов счастливей. Быть человеком много интереснее.